Всем привет, мои дорогие друзья! С вами будем проходить третью главу метели под названием Юджим. Давайте начинать. В связи со сложившимися обстоятельствами, мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня, но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Очнулся я утром в старом сарае. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места. Начинаем. Вот такая локация. Отмычка есть. Под дощечками ничего. Открылись. Рыбка. Тут нужен ключ. Так. Получается, мы на улице. Ключи какие-то. Нужно вернуться обратно Топор в без камеру. рукоятки. О, метла. Убегаем. Потому что от этого шкафчика. Да, как раз. Вон он оттуда приходит. Все нормально же. Вроде бы. Что-то здесь не так. Нормально все. Уходи. Я какой-то ключ нашел. От чего он может быть? А, вот как. А это что? Шток закрыт. От чего этот ключ? Может быть. Тут пароль. Нога! Ё-моё. Не заметил. А что этот ключ открывает? Короче, не знаю, что этот ключ делает. Надо поискать. Ну, вроде все на месте. Все на месте. От чего этот ключ? Ушел. Так. Рыбка. От чего этот ключ? Ящик обмотан скотчем. Ничего нет. Что с этим ключом делать?
О, ну тут болты. О, получилось. Жесть. Рыбка, ржавый нож. Там же свет был включен. По-моему, да. Убегаем. Ножик нашли. Конец мне. Ну да, конец, я свет забыл выключить. Попался! Попал. Так. Ножик сразу. Отмычка. Так. Гаечный ключ. Отвинчиваем. Ключ. Вернуться обратно в камеру. Этот ключ от этой двери. Там какой-то звонок срабатывает, когда открываешь. Сделай, что ничего не произошло. Ну да. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Все нормально. Ну, вроде все на месте. Почему-то, когда я открываю эту клетку, он даже спиной заметит. Все. Опа. Ключ, ручка. О, стул берется. Для чего? Ладно. Закроем. Ключ, ручка. Прикольно. Для чего она? Ничего же не забыл? Да-да-да, ничего не забыл, если он ко мне идет. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Начинаем. То есть продолжаем. Вот тут щиток. Вон как раз от этой. От щитка. Мы выключили звонок. Стул берем. И ставим вот сюда. И откручиваем лампочку. Теперь ставим обратно стул. Идем наверх. Вон туда ставим лампочку. Все. Теперь ищем что-нибудь здесь. Ключик. Также меня бесит этот мальчик. Ломает все игрушки и раскидывает их по всему двору. А теперь добрался и до моих кассет. Вот гад. Надо спрятать кассеты на полке повыше, чтобы этот недоносок нашел их. Чемодан закрыт. Винты. Оба. Отвертку нашел. Ничего себе. Я просто ходил, осматривал тут что-то. И в щелке заметил отвертку. Жесть. Что-то переключили.
Ключ какой-то. А он, скорее всего, от той двери. Вон от той. Точно. Тут что у нас? Ручки нет. Рыбка. Старая дверь не открывается. Кстати, эта дверь у нас там есть. Ее там видно с нашей камеры. Давайте посмотрим. О, 520 код. Давайте открывать ящик. И что здесь? Ручка, как раз. А для чего? А что это даст? О. Кусачки. Сидел у берега один рыбак. Он ждал поклевки целый час. Как вдруг стянулись тучи в небе, погас огонь костра из-за дождя. Исчезли звезды, остался мест и грустный взгляд у рыбака. Йоу. Магнит какой-то. Йоу. У меня все открыто здесь. Успел? Я свет не выключил. Блин. Пожалуйста, не надо. Да я свет не выключил. Ну столько всего надо было сделать. Все, он туда пошел. Так, В смысле? погоди-ка. Я тут что-то забыл Что-то аж. здесь не так. Думаешь, я не замечу осколки бутылок? А как я должен был убрать их? Ничего себе. Он меня просто избил, но я выжил. А для чего нам изолента, я уже не помню. Ну так-то. Что мы должны перевязать? А, так это магнит. Рукоятка нужна. Это магнит, а не изолента. Дальше что делать? Давайте сходим туда вот еще раз. Ничего нет. Ну-ка. Кассетный плеер. Олень из будущего. Так, а что дальше делать? У нас ничего нет. Странно. Собака рычала.
Суп варится какой-то. Щеколда заржавела. Так ничего нет вообще. У собаки рыбка. Заперт люк. За что? О. Путь к спасению лежит в метре от будущего. Что? А так мы еще этот ключ даже не находили. А где он лежит? Надо еще тут тот ключ найти. Так нету его. Отличное место, чтобы спрятаться. Ну да. Нужно найти ключи. Хрупкая ваза. И ничего себе. А, это мотор лифта. Я подсказку использовал. Ну, потому что реально сложно. Впервые проходим эту игру. Ну, то есть не игру, а главу. Ну, что? Я вообще не знал про это.
Жесть, просто закуток какой-то. Есть что? ВДшка. Смазка, то есть. ВД-40. Смазать. А помните ржавую клетку? Может, ее надо смазать? Вот эту вот. Реально? Рукоятка от топора. Выключаем это. Делаем топор. И выламываем дверь. Ну, я посмотрел. Вроде бы мы ничего не забыли. Ничего нет. Потом посмотрим. Бежим. Ну, вроде все на месте. Последнюю секунду успел закрыть. А еще куда топор надо использовать? Он еще остался в инвентаре. Так-то. Я что-то тут забыл. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Нормально? Ну да. Вроде все на месте. Что еще с топором можно сделать? Давайте туда уже сходим обратно. Точно! Можно разбить вазу хрупкую. Я вспомнил. Там же ваза у нас хрупкая есть. Давайте сходим туда. И разобьем, скорее всего. Да! Штопор! Для чего он? Убегаем. Штопор. Им обычно что-то с бочками делают. Наверное, надо по бочкам пройти, что-нибудь да сделать. Нет, ничего не забыл, он ко мне идет. Если он ко мне идет, то значит, что вы ничего не забыли. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Вон там бочка есть. Еще там есть бочка. Пройдемся по бочкам. Может, штопор что-то сделает с ними. Бежим. А, сначала эту. Давайте посмотрим. Нет, ничего не сделал. Вот еще. Вот, я в воду слил какую-то. А там что? Металлическая рукоятка для колодца. Отлично. Уже я понял, как проходить. Крутим. Петля. Магнит поставился. Сейчас что-то вытянем. Ключ? От чего? От чемодана, возможно. Сейчас туда сходим. Ключ от чемодана, скорее всего. Конечно. Веревка. А это для чего? А, в смысле? Тихо. Тихо. Вот сюда веревку надо повесить. Крюк для веревки, да. Так. Ну,
Понятно, в принципе. Ой, я выключил. Что сделать надо? Короче, я посмотрел. Нам нужно, короче, все сделать в нормальное состояние, кроме этого света. Свет надо оставить. Ну, походу. Надеюсь. Так, что у нас ненормально? Свет включен. Здесь все нормально. Значит, можем выходить. Свет уже выключен. Клетку закрываем. Так, и теперь попадаемся. Моя нога! Моя нога. Закрываемся. Сюда идем. Маньяк побежит наверх. Ну, по идее, должен. Я так посмотрел. И потом мы его веревкой закроем здесь. Надо запереть его, когда... Да-да-да, вот. Ты гад. Решил поиграть в прятки! Убегает. А что, он тут не может заметить меня? Давай. Закрыл. Все, убегаем. Нас грызет собака. А ну, живо открывай дверь! Иди. Убегаем. Куда бежать? Что? Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Кто ты? В лифт? Можешь не выбраться. Это кто? Ты кто такая? Бежим скорее! Что я доктора получил для маньяка. Рычаг. Попался! Вот такая превьюшка. А ну, живо открывай дверь! Опять дверь заперта. Мы спасли еще одну жертву. Убегаем. Почему она такая высокая, я такой маленький? Он там до сих пор выламывает. А уже выломал. А ну, стоять! Он там? Ах ты! Нет, он к нам не побежал. Мог прыгнуть на лифт, в принципе. Все. Сегодня мы прошли главу Юджин в метели. Всем пока.